Чув я, то чітосни ось мені, що існує країна мрій, в тій країні росте чарівний гай. У гай той може кожний віти, відчувати таємниці. Слово секрет молитвы, ча. мероприятия, новогодние мероприятия, посвященные Дню Святого Николая, которые проявляются все на той неделе. Я это с расстановкой так говорю, дети, потому что вы знаете, что сегодня у нас очень, если кто не знает, еще у нас очень неприятное, очень такое событие, которое мы должны с вами потом еще будем возвращаться, раз к этому Ушла нас Оксана Юрьевна, наш библиотекарь. Вот буквально несколько там, часов, часов пять тому назад. Поэтому, учитывая все, что люди готовились, люди пришли, мы не можем отменить сегодня наше мероприятие. Но вы знаете нашу Оксану Юрьевну, мы будем помнить о ней. И, как говорят в народе, что человек такой, который был Оксана, уходит в такие святые праздничные дни. Давайте все-таки, наверное, поднимемся и поменяем ее, а потом начнем праздник. Все, спасибо. Я прошу прощения угостить. Ну, как случилось как сегодня? А кто к нам пришел и с какой целью к нам пришли? Ребята, взрослые и дети расскажут сами. Добрый день, детки! Меня зовут Оля. Сегодня я и мои друзья из нашей организации пришли поздравить вас с Днем Святого Николая и Новым Годом. Мы с друзьями помогаем людям, которые приехали из других стран мира, которые в своей стране не могли нормально жить и учиться, потому что там война потому что им там плохо. Поэтому они приехали сюда, и мы им помогаем здесь обрести свой второй дом. И эти ребята, детки, тоже пришли выступить сегодня для вас с маленьким спектаклем, а также пришли их соотечественники и друзья из других стран. Группа, которая споет для вас сегодня, называется Black Star. Мы э, в эти праздничные дни желаем вам всем здоровья, э, побольше улыбок, побольше радостных мероприятий, событий в вашей жизни и подарить вечер сегодняшнего небольшие подарки. Мы очень надеемся, что вам праздник сегодняшний понравится. на здесь в Украине, живем в Черной Морге. И мы привезли наши дети, чтобы их порадовать с вами вместе, чтобы вас поздравить с приближающим праздником. И мы будем показать вам сценарий, мне кажется, что вам понравится. Сейчас я хочу представить каждый ребенок, каждый его имена. Это у нас Аббас. И я вам сказать, что эти три ребенок, они являются из семья ЛД. Три брата. Следующий идет. Седжит. И последний Марго. А теперь мы хотим начинать уже наш спектакль. Приходили первый, это Ама. Обошел я целый свет, все постиг науку, никаких сомнений нет, мастер на все руки. Без работы мне и дня дома не сидится. Дело всякое меня, как огня у боится. Чтобы мне друзья начать важное такое. Дай-ка есть кирпича новый дом. Дом-то дом-то как хороший, прямо за глядением. Лучше в мире не найдешь этого строения. Может, с вами буду жить, когда мы высоким. Что умеешь? Шить, пищевать и устопать. Я приезжать могу по любому а еще у нас пицца. Бить свое, а я свое, Делаем мастерицам. Заходи скорее, да вместе нам, друзья, будет веселее. Веселитесь, но Я держу Все, что так любили вы, мигом уничтожим. Без остатка дом спалит, он до самой крыши. Так звать, лучше всех на свете. Я могу вам показать. Заходи к нам, милый друг, занимай квартиру. Я к вам пришел, чтобы жить в квартире. Мне, мне еще больно. мне, меня и еще маленькие. побеждайте, и тогда ваш талант оценят. Кончился спектакль уже, что же вы сидите, вы работу по душе для себя найдите. А сейчас загашки. Саша гордо самолет на веревочке везет. Он готовится к полетам, значит вырастет. Пилот, пилота более друг. Раз, раз, вокруг. На, пилот, дождь, нас художник. У художника сестренки петь умеет